Мне было 17, когда мама исчезла. Она была дома, убиралась, готовила, а потом вдруг пропала. Пропал человек. Мне неприятно вам говорить. Сотни жен пропадают. Каждую неделю. Порой мне казалось, она сходит с ума. Думала, она спалит дом. Передай масло. У отца были собственные тайны. Она меня не любила. Ни следа, ни одной зацепки. Но куда-то она делась? Мне все равно, только скажи. Я не могу дальше жить, не зная, что с ней случилось. Не ко мне. Спроси его. Почему меня никто не слушает?